Наша творча група сьогодні вирішила зачепити, як на мене, цікаву і актуальну тему культура спілкування. Адже наше життя нині, на жаль, нерозривно пов'язане з тотальним хамством. Воно існує всюди, в коридорах влади, на вулицях, у магазинах, транспорті, на роботі, практично скрізь де є люди. Тож до нашої студії завітала, можна сказати, еталон якісної комунікації Вікторія Кравченко, бізнес-тренер та психолог. Я рада вітати вас в нашій студії. Вікторія, ну і одразу хотілося, б, давайте почнемо з відповіді на по. Тання з нашого форуму пані Юлія звернулася з запитанням в магазинах. Дуже часто ображають. Вона в свою чергу мовчить і, і от запитує, чи правильно вона робить, чи все ж таки якісь інші методи є боротьби з хамством, з продавцями. Всі нужно понимать, що продавці іноді. на каждом посетителе, иногда выбирают кого-то одного. Если вы часто так попадаете в такую ситуацию, пожалуйста, обязательно будьте, во-первых, а в себе уверенными, то есть вы должны себя чувствовать так, что с вами нельзя так себя вести. И Если на вас повышают голос, то вы, во-первых, сначала смотрите спокойным, медленным, достаточно тихим голосом, отчетливо, но не громко. Говорите, что там, я хочу вот это, вот это и вот это. Если же на вас начинает повышать голос очень сильно продавец, и, например, начинает кричать, вот, как, знаете, когда есть такое выражение лица, что вот, поприходили сюда uh -huh. все, хотя, по идее, мы все клиенты, тогда вы можете спокойным, точно так же голосом пригласить администратора. Uh -huh то вот, есть они Головне, дуже главное очень спокойно да. и низким таким, да. так тоном. Ну, добро. Детям, при... знаете, когда мы разговариваем с детьми, мы таким голосом разговариваем mm -hmm. умиротворяющим. Mm -hmm. И в жодному разе не потрібно отвечать на хам... Чи Все ж таки можно. Есть выпадки, когда стоит отвечать на хамство хамство. Я вообще очень не рекомендую, не рекомендую быть хамом, то есть отличать хамство на хамство. Но Іноді, якщо людина несе дуже багато негативу, і ви тоже в такому настроєнні, то, мабуть, іноді можна. Хоча краще, вкрай-край рідко. Mm -hmm. Ну, от а, потім Ганна до нас звернулася також за питанням, каже про те, що а, на робочому місці, власне, керівник дуже веде себе некоректно, і такий, ну, можна назвати його справжнім хамом. Що робити в такій ситуації, коли от керівник а, хам? Хочет, нужно розлічати кілька моментів в робочому Если, например, ваш шеф просто громко разговаривает и хамит всем, uh -huh. то есть просто просто такая манера общения да, встречается, тогда, например, вы на ковре и на кого-то кричат, вы тогда просто отвлекаетесь, например, м -м, кричит он за то, какой у него красивый галстук, или uh -huh. что-нибудь такое интересное. То есть если вы понимаете, что вам нечем не парировать, не отвечать, вы понимаете, что ваш шеф просто сейчас выплеснет эмоцию, ну, как бы, а потом будет конструктивно беседовать. Это одна часть. То есть просто... Отвлекитесь и игнорируйте. Другая часть, когда начальник или кто-то из коллег выбирает кого-то одного для постоянного прессинга, тогда это не очень хорошая ситуация, она психологически нездоровая. То есть нужно это очень сильно отделять. же в а, Смотрите, если вы попали под такой психологический прессинг, есть даже термин мобинг называется же сейчас, да, вы должны понимать, что если вы специалист экстракласса, то, скорее всего, с вами так не будут обращаться. То есть вы можете действительно подойти к руководителю да, или кому-то из коллег и об этом сказать. А если же кто-то постоянно вам хамит, вы можете, с одной стороны, попробовать игнорировать какое-то время. А на самом деле нельзя долго играть в игнор, то есть несколько месяцев это не вывод, потому что не выход, потому что вы тогда будете все больше погружаться в неверие в себя, будете постоянно думать, что это я какой-то не такой, хотя на самом деле, скорее всего, человек какие-то свои вопросы. То есть постарайтесь отделять себя, как личности профессионала, от каких-то обстоятельств. А як робити, наприклад, в такій ситуації, коли а, людина на робочому місці починає ображати іншу людину, в яких там, ну там, вшміючись над нею, підшучуючи це постійно, і, і робить це на очах в інших людей. Що робити в такому випадку? Тут, як завжди, з різними людьми людям можуть бути несколько варіантів. Якщо у вас хорошее чувство юмора, и вы тоже мега остроумные, вы можете попробовать хотя бы несколько раз ответить. Обычно такие люди, они чувствуют, кто сильнее, да, вот даже в парировании, тогда, скорее всего, к вам перестанут. Если же у вас нет сил, вы так виртуозно не владеете сарказмом, например, да, это, к счастью, не все владеют, а, тогда попробовать игнорировать, и в какой-то момент можно просто с этим человеком отдельно поговорить. Mm -hmm. И поговорить, тут уже нужно будет выбирать эту вот ситуацию. Вы, конечно, понимаете, что у него, скорее всего, какие-то у него личные проблемы. Но если он выбрал вас... Для мальчика или девочка для битья, то скоріше розговор дожен бить сочно можуть навіть жорстким. Ну виходить, в принципі, по велико за великим рахунком, що людина, яка хамить, вона сама просто надто не впевнена у собі, таким чином намагається яким чином самоствердитися. Yeah. Я бы так сказала, что все, кто хамят, особенно часто, они очень трусливые, неуверенные в себе люди. Ага. А вот э, до нас Александра так уж, э, Александра, свернулась за пытанием. Как сдержать себя, чтобы не оплатить обидчику его же монетой? Иногда просто очень хочется, а язык прям так и чешется. Пытаюсь, конечно, себя сдерживать, но иногда срываюсь. Вначале я так легко на душе, а спустя некоторое время просто ненавижу себя, что сдержалась. Хожу, потом вся разбитая. Что в таком Я думаю, что первое – это методики самоуспокоения. Да, вот глубоко вздохнуть, подышать и не ответить. Опять же, какой-то обидчик. Если это просто в транспорте кто-то, да, то, скорее всего, у человека просто плохое настроение или что-то еще. Если вы понимаете, что дело не в вас, а в нем, вы можете, например, на фразу что вы тут расселись, да, вы можете сказать, да, я сейчас еще хочу развлечься, например. Обычно такой вот выпад, обычно никто уже не реагирует. Если кто-то на вас, вот знаете, бывает уже хотят подначивать людей на скандал, пожалуйста, просто постарайтесь, если, если можно, то отойдите. То есть, если вы не хотите ввязываться. И помните, что чувство юмора, спокойная с улыбкой, всегда поможет. Угу. А особенно, если посмехаться вот в лице, например, это же так, что то мне кажется, очень травмует співбеседника, который пытается тебя образить, а ты в ответ посмехаешься ему. Да, да. Иногда еще можно сказать, например, улыбнуться, понимающая улыбкой, сказать, ой, вы, наверное, опять в очереди долго стояли. Mm -hmm. Или там, ну, вот что-то такое придумать. Или, ой, помаду не ту подобрали. Ну, нужно опять же посмотреть, с кем вы, в каком настроении человек. А все же так, выходит, что это же не такая ответ на ревни. Она на уровне, но если вы говорите с интонацией, такой более спокойной, да, то есть вы разворачиваете это, это обратно человеку. То есть вы не нападаете ни в коем случае mm -hmm. сами. То есть вы парируете. То есть, ну, один из важнейших выставок, каких можно сделать, это то, что голос должен быть очень спокойный, такие прям, ну, пр... Я сказала, ты правильно, приглушенный. Отчетливый такой. Вот отчетливо, не громко, может быть, не тихо, но достаточно так отчетливо, и чтобы мы понимали каждое слово, каждую интонацию. Вы можете представлять себе, что вы припечатываете слова, да, что вы mm -hmm. для себя. Вы можете еще, знаете, как содержать в себе уверенность, думать, Что? Насколько вы себя любите, что этот человек не имеет права с вами так разговаривать? Ну, то есть, люблю, не люблю, что вот продавец на так разговаривает. А, Алина также zwróнулась із запитанням, що робити, якщо дорога тобі людина відверто зривається. на тобі дякую за відповідь. А, так, на <свісно> да, жаль, з близькими людьми не завжди можна так. А, значить, можна кілька варіантів, іменно з близькими людьми, тобто з людьми, з которыми ви точно часто спілкуєтесь. А, во-первых, все-таки пытаться понимать, как часто это происходит, вот такие именно включающие а, ну, на уровне крика разговоры. Попробуйте тогда сразу, во-первых, а, поменять то, что вы можете. Предложить человеку, например, спокойным голосом что-то сделать другое. То есть, допустим, если он стоял, предложить сесть, или предложить воды. То есть попробовать сбить немножко накал страстей, попробовать еще, опять же, можно начать на его тоне разговаривать очень громко, точно так же. А, то есть вы тоже кричите в ответ, постепенно снижая накал, то есть выравниваете эмоциональную составляющую. Но это достаточно опасный инструмент. То есть можно просто забыть свою цель, что вы хотите снизить накал и уйти в скандал, который закрутится еще больше. И еще, если вы понимаете, что у вашего любимого человека, скорее всего, какие-то проблемы, попробуйте отложить ваши отношения, отделить от проблем. То есть попробуйте поговорить о том, что на самом деле волнует. Можливо, просто справа в том, что его, э, да, например, скрывается. ображают так само. И, ну, достаточно часто бывает, что взрываемся, властно, на найближших людях. Потому что, да, мы, например, как-то там или боимся, или там сдерживаемся, или что-то еще. Купите грушу домой. А Надія також запитає у нас. У мене чоловік 15 років був військовим. Кілька років тому пішов у запаси, влаштувався на роботу охоронцем. Часто у розмові при мені використовує лай лайливі слова та ма. Це в нього як він каже, літарним залишилося. Я на нього інколи прикрикую, вимагаю, щоб він мене поважав. Він вибачається, проходить 5-10 хвилин, і все починається знову. Як чинити у такій ситуації, як навчити його культури спілкування Да, мати та часть. языка, она, конечно, входит в литературную, но в обычной жизни мы не применяем. Если человек действительно очень много употребляет нецензурных слов, достаточно сложно переучить взрослого человека. То есть, скорее всего, пусть он, ну, как бы человек должен сам захотеть это делать. Конечно, сложно отделять в данной ситуации работу от жизни, но есть одно из упражнений, когда вместо если прорывается слово или прорвалось, сделать какое-то смешное движение или какое-то смешное слово. Пустина. Да, да, да. То есть это, конечно, достаточно нетрудно делать дома. Как с этим справиться на работе, достаточно сложно. Но, например, можно попробовать на выходных или в отпуске. Угу. Главное, чтобы человек а, захотел сам измениться. И вы можете, да, вот наизнанку одежда может его как-то мотивировать на то, что вот смотрите уже три часа разговариваешь и ни одного. Угу. Возможно иногда следует записать на диктофон и просто дать послушать, Хочу, что, что послушать. ты так разговариваешь с любимой женщиной. Типа. Виктория и последнее, питание, но все таки очень важливо. как сделать так, чтобы дети не, ставали, не стали хамами? Я верю в то, что хамство как таковое, да, это тот пример, который подает родители сначала, изначально, потом уже окружающая среда, а потом мы уже сами вправе, как мы, как мы меняемся. Но обычно, если родители в доме не позволяют друг на друга матом кричать, да, не позволяют постоянно хамить и не только друг к другу, но и к окружающим. То есть, если мама, например, будет кричать точно так же продавцам, любому обслуживающему персоналу, то, скорее всего, ребенок вырастет таким. То есть, мы должны понимать все то, что мы даем детям, вот они все и берут. Конечно, в какой-то момент, в каком-то возрасте дети могут принести нехорошее слово из, из садика. Тут уже нужно просто разговаривать. Паня Виктория, это же дякую, что вы залетала до нашей студии. На жаль, час вычерпался, но я надеюсь, что, в принципе, достаточно э, много полезных порад наших глядачей почули. Дуже дякую да, вам.